Так, и снова у нас обед, снова в том же месте. Но сегодня у нас вареники. Купили 800 грамм, варим с грибочками, с картошечкой. Вон еще треть пачки осталось. Лучка вон у бабуля купил. Помогаю им копеечкой. 20 гривен пучок. Взял 3 пучка. И им хорошо, и нам нормально. Сметанка. Вареники пойдут. А потом у нас, как обычно, чай. Шоколадка. Ну, как обычно, полплитки жене. Полплитки мне. Все. Там, кстати, пока вода закипала, прошелся, где в прошлый раз я нашел двушку 24-го. Сигнальчик 44 прозвучал, глубокий. Выкопал. Давай искать, смотрю, монетос лежит. Я еще не снимал, вы не видели, понятно. Вот, думаем, сейчас покушаем, попьем чай, и потом я уже вам сниму, покажу, что там за монета, бо кушать хочется. За камерой только сходили, так заряжалась. Вот, так уже после обеда вам покажу, что там за монетос. Я думаю, или советы